Здравствуйте! Сегодня мы подключим мотор для рулонных и римских штор, поддерживающий беспроводной протокол DOE, к контроллеру домашней автоматизации Waringboard, используя радиомодуль RF-Blinds. Я начну с подключения контроллера Waringboard по SSH. Это не обязательный шаг, но так будет понятнее, что я делаю. В локальной сети Waringboard у меня имеет IP-адрес 192.168.31.79. Нужно будет ввести пароль, и мы попадаем в консоль Waringboard. Нам нужно определить порт, к которому будет подключен радиомодуль RF-Blinds. Это можно сделать несколькими способами. Я просто подключу радиомодуль к Waringboard и покажу один из способов, как это можно сделать. Радиомодуль подключен, дальше я даю команду видим, что имя порта у меня TTI USB 0. У меня просто не подключено никаких других устройств. У вас адрес может отличаться, но отличаться он, скорее всего, будет последней цифрой. То есть вместо 0 у вас там может быть какая-то другая цифра. В дальнейшем я буду использовать вот этот адрес TTI USB 0. Если у вас имя порта будет другим, то, соответственно, в командах нужно будет подставлять то имя, которое у вас. Проверим настройки порта по умолчанию. Делается это командой такой вот. Видим, что по умолчанию порт настроен на работу со скоростью 9600. Нам нужна скорость 115-200. Задаем нужную нам скорость и на всякий случай еще раз проверяем, что скорость у нас установилась. Собственно, с настройкой и подключением радиомодуля это все. Сейчас для того, чтобы просто убедиться в том, что у нас все работает, я прямо из консоли отправлю несколько команд и посмотрю, что все исправно. Я заранее выполнил привязку радиомодуля к мотору. Описание, ссылки на документацию будут в тексте и под видео, и там будет ссылка в том числе и на видео, как сделать привязку радиомодуля к мотору. Сейчас просто даем команды из консоли и убеждаемся в том, что у нас все работает. Так, это команда Open. Сейчас изменим направление и остановим. Консоль нам больше не понадобится. Закрываем. Выходим. Дальше нам нужно
Дальше подключимся к контроллеру VariantBoard через веб-интерфейс по IP-адресу 192.168.31.59. Так, чтобы получить возможность вносить изменения в настройки, нам нужно сменить уровень доступа на доступ администратора. Для этого идем на вкладку «Изменить уровень доступа», ставим галочку и подтверждаем. Для большей ясности дальше я покажу те устройства, которые у меня есть. Ну, как вы видите, у меня никаких устройств не подключено. Все вот эти настройки, они в контроллере VariantBoard сделаны по умолчанию. Вот. И мы видим, что радиомодуль RF-Blinds среди устройств не отображается. Происходит это потому, что нам нужно создать правила для того, чтобы радиомодуль стал отображаться в интерфейсе VariantBoard. Для этого идем на вкладку «Правила». Здесь у меня тоже все это в первоначальном состоянии. Есть один только файл rules.js. Вы можете видеть, что он у меня пустой. Ничего в нем нет. Все настройки можно делать прямо в нем, но мне удобнее создать новый файл. Ну, так удобней редактировать файлы и удалить, если что-то пошло не так. Назову я этот файл duet.js. Так, содержимое файла я подготовил. Его можно взять вот со страницы, ссылка на которую будет оставлена в описании. Просто копируем. Просто копипастим. Давайте пройдемся по файлу. Файл снабжен тут комментариями, которые достаточно подробны. И вроде бы все объясняется. Первое, что мы делаем, это создаем виртуальное устройство, к которому мы сможем обращаться по имени RF-Blinds.die, который будет отображаться у нас в панели с названием RF-Blinds.die. У этого устройства будет 3 кнопки: открыть, остановить, закрыть. Кнопки расположены в определенном порядке. Вначале открыть, потом остановить, потом закрыть. Если вам нужен другой порядок, то вот здесь циферки просто ставим в том порядке, в котором вам нужно. И в соответствии с циферками у вас будет отображаться порядок кнопок. Далее идет команда настройки порта. То, что вот мы делали в консоли вручную, чтобы в консоль не входить вручную, не делать. Мало ли там при пропадании питания, чтобы это каждый раз не делать. Это все мы вносим в файл, и при запуске эта команда будет выполняться автоматически. Это та же самая команда STTIF для устройства. Если у вас не TTI USB 0, то в этом месте нужно поставить правильное устройство, правильное имя порта. Скорость 115-200, 1 стоповый бит, нет контроля четности, и у нас в каждой посылке 8 значащих бит. Далее каждая из кнопок Open, Close и Stop
мы присваиваем команду. То есть вот то, что мы делали в консоли, мы вписываем сюда. Для кнопки Open ставим команду ту, которую мы отправляли в консоли для команды для Open. То же самое делаем для Stop и для Close. Здесь просто нужно обратить внимание, что если у вас будет несколько моторов, соответственно, у вас радиомодуль будет привязан к мотору с разными номерами. Вот в команде первая цифра, вот здесь 1 и 1. Первая цифра 1 – это номер группы, а вторая цифра – это номер мотора в группе. То есть для первого мотора, соответственно, проще выбрать цифру 1, для второго там 2 или там с шага можете идти 3 и так далее. Группы нужны для того, чтобы можно было отправлять групповую команду. Если моторы входят в одну группу, например, у вас есть какой-то зал, в котором 2 окна, допустим, или окно и дверь на балкон, которые, на них стоят разные моторы, их можно включить в одну группу, и если второй цифрой отправить цифру 0, то команду выполнят все моторы, входящие в группу. Но на самом деле все это описано в описании на радиомодуль и на моторы системы команд. Это все описано, ссылки есть и в текстовой версии, и в описании. Дальше, так, сохраняемся обязательно, иначе у нас ничего не работает. Идем на вкладку «Девайсы». Видим, что у нас появилось новое устройство с тем названием, которое мы задали. RF-Blinds Duo и с 3 кнопками. Нажимаем Open, меняем направление или останавливаем. В принципе, это все. Можно снова пойти, после того, как мы закончили, снова можно пойти на изменить уровень доступа и поставить уровень доступа пользователь. Для того, чтобы немного себя обезопасить от случайных изменений. И дальше уже вы можете делать со своими шторами или жалюзи то, что вам нужно, управлять ими с каких-то других пультов, добавлять их на какие-то комнаты, работать с ними так, как это обычно делается в этом контроллере. На этом все. Так все достаточно просто делается.